Тетишедрос– это удивительный динозавр, который жил примерно 70 миллионов лет назад в позднем меловом периоде. Этот представитель группы гадрозавров, известных также как утконосые динозавры, был настоящим гигантом своего времени. Тетишедрос основан на голотипе C57021, основанном на почти полном скелете. Линии роста костей свидетельствуют о том, что экземпляру было от 5 до 6 лет. Он достигал около 4 метров в длину и весил 350 килограммов. Череп относительно длинный, шея и хвост короткие. Эти пропорции, вместе с сокращением числа пальцев, рассматриваются как адаптация для двуногого бега.